Kia Sportage, 180 тысяч пробег, 2015 год, двигатель G4NA. Автовладелец обратился с просьбой разобраться, чем вызван такой навязчивый и нехарактерный звук для работы двигателя. Многие автолюбители, наверное, догадались. Вызван этот звук перекладкой поршня вследствие задиров. Сейчас сделаем эндоскопию, заглянем вовнутрь, посмотрим, так это или нет. Смотрим, что у нас происходит Задиры. со стенками цилиндров. Это первый цилиндр, Первый цилиндр. Сильные задиры. Прям очень сильные. да? Лечение данного недуга одно. Гильзовка блока.